И он все время удивлялся, почему у него по 10 минут на круг уходит. So, anyway, we can learn different things. Так или иначе, благодаря такому упражнению, как «Проверь мою джапу», можно очень много интересного узнать о своей джапе. And in regard to Bhakti Era's point, it's a nice point. Мысль, которую озвучила Бхактина Ирина, очень интересная. But also, it's good as much as practical for 2, 3, 4, or as many devotees as possible to get together when they can and chant together. Эту мысль можно развить дальше. С практической точки зрения еще наиболее благоприятным чтением джапа является совместное чтение. Поэтому, насколько это возможно, собирайтесь вместе по двое, по трое, по четверо, хотя бы, если вы где-то живете рядом, неподалеку друг от друга, и читайте вместе мантру. If you live in the same sort of, on the same block or the same area. Ну а если вы живете в одном квартале или в одном районе, то сам Бог велел. Yeah, otherwise, yeah, you're at home, you're just, it's the place where you try to relax. Но в противном случае что происходит? Я дома, в своей зоне комфорта, где можно расслабиться. Yeah, and to really focus without distraction is often not so easy. И не совсем получается в таких условиях концентрироваться и фокусироваться на повторении джапа. And what we may do some other time is break into groups with other partners. Yeah, I mean just two, yeah, but just, yeah, with a different person. В следующий раз мы повторим такое же упражнение, только с другими партнерами. So maybe you get some different insights. С целью получить другой отзыв с другой стороны. But anyway, not now. Но в любом случае это будет не сейчас. Сейчас будет Guru Puja. Харибол! Srila Prabhupada ki. Shri Hare Krishna Maha Mantra ki. Go Premanande. And there'll be a program this evening. Devotees are invited to come at 6 and we will come at 6:30 And Bhakti and Bhakti's workshop. Когда не увеличиваешь, начинается вопрос. Вот все, о чем мы тут и говорили. Вот это такие вызовы. Да, джап читаешь, я читаю, когда я читаю. Да, то есть это приходит, говорит, иногда как бы интересно просто видеть через See, when you're chanting japa, it is done in a sort of talking This is how it's done. And singing we do with and just mentally, you know, if someone has second initiation, they chant Gayatri And it's good, this is, you know, these are sort of authorized ways which have been approved by the great authority. Читать можно, да, глядя на музыку, да, на историю, на приглашение.
Jai Prabhupada, Jai Prabhupada, Jai Prabhupada, Jai Prabhupada. Jaya Prabhupada, Jai Prabhupada, Jai Prabhupada, Jai Prabhupada. Jai Prabhupada, Jai Prabhupada, Jai Prabhupada, Jai Prabhupada. Jai Jai Prabhupada, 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 Prabhupada. Shri Guru Charana Padma Kevala Bhakati Satma. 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 Bandamo Savadana Mate. Savadana Mate. Yahara Prasade Bai Bhavatarya Jai. Yahara Prasade Bai Bhavatarya Jai. Krishna Bhakti Haya Hare Krishna. Krishna Bhakti Hare
ye prasade pure sarva asha Vishnupadaya Krishna Prestaya Bhutale Shrimate Bhakti Vedanta Swami Niti Namine
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna,
Krishna